обучаясь компьютерной грамоте, мы все стремились достичь чего-то большего, высшего, дальшего. Но жизнь иногда подкидывает совсем другие ситуации. Вот представьте себе, времена кризис, не этот, а, ну, скажем, прошлый, позапрошлый, так, где-то 90-е годы. Повальное сокращение, не платят зарплату. Ну вот сократили одного мужика на работе. Идет он домой, придет с последним рублем в кармане. Жрать хочется, но надо же думать, что это заработал. И тут вдруг видит, новое здание, современное, иностранное название, какая-то супер-пупер новая фирма. И висит объявление. Требуется дворник. Но мужик подумал, амбиции в сторону, сейчас надо выжить. Пойду работать дворником. Хорошо, приходит. Здравствуйте, здравствуйте. Как вы, что там? Какая зарплата такая? Ой, как хорошая зарплата. Угу. Какое у вас образование? Такое-то. О, ну, в принципе, достаточно уровень, чтобы работать в нашей компании. Все хорошо. Кадровик записывает данные, адрес, фамилия, родственники. Ну и скажите, пожалуйста, ваш имайл. Уже говорит, что? «Ну, ваш электронный адрес. У вас же есть почтовый ящик?» Мужик говорит, «Нет, нету». «Как же так? А как же вы собрались работать в нашей компании?» Мужик спрашивает, «Позвольте, а зачем дворнику нужен электронный адрес?» «Зачем ему это?» «Ну как зачем? А вдруг вас надо срочно вызвать на работу?» «А вдруг вам надо выслать график работы в выходные дни?» «Да мало ли что еще!» «У вас должен быть электронный адрес. Если у вас нет электронного адреса, вы не подходите нашей компании». Побьем мужик опечаленный, а жрать хочется. В кармане последний рубль смотрит, бабулька стоит, торгует из мешка яблоками. Почему бабуля яблоки? Рубль десяток мелок. Ну, дай хоть яблок пожую. Давай на ему яблок, он ей дал рубль, пошел, придет, сел на лавочку, смотрит, а яблоки-то какие-то, ну, пыльные, знаете, с деревни, немытые. Достал он на свой платочек, возможно, даже использованный. Протер он эти яблочки, наполировал их. Ну, вид получился хороший, товарный, так называемый. Только собрался есть, мимо женщина какая-то бежит. Почем ваши яблочки? Он говорит, 4 рубля. О, давайте, забрал весь десяток. Поскреб мужик в затылке. И понял, надо бежать к бабульке. Снова бабулька, яблочки, носовой платочек. И эта партия разошлась. Дальше больше. Так у бабульки перетягал весь мешок на следующий день. Потом дело дошло до морковки, капусты, бурячка. Потом уже поставил свой лоточек. Потом лоточек, палаточка с весами. Потом магазин. Вот. Проходят годы. И мы видим этого мужика. Владельцем широкой сети супер-пупер-мега-супермаркетов. Мужик доволен жизнью, у него шикарный кабинет, обделанный красным деревом, позолота в центре города. И когда он курит сигару, он иногда смотрит на здание, в котором много лет назад только-только разместилась новая иностранная фирма. Ну и вот этим мужичком заинтересовался журнал Forbes. Приехала к нему корреспондентка, взяла у него интервью, побеседовали, обговорили все, прощаются. И корреспондентка говорит, когда статья будет готова, я перешлю вам статью на ваш email. У вас есть email? Мужик говорит, нету. Как? Что? У вас нету почтового ящика? Нет у вас электронного адреса? Мужик говорит, нету. Деваха говорит, как же так? Но вы подумайте, вы владелец широкой сети, супер-пупер, мега супермаркетов. И у вас нет электронного адреса. То есть вы абсолютно не знаете ничего в компьютере. Муж говорит, не знаю. Деваха говорит, а вы представляете, чего бы мы вы могли достичь? если бы вы владели компьютерными технологиями. Вы представляете, кем бы вы сейчас были? Мужик говорит, идем сюда, подводит деваху к окну и говорит, если бы у меня был электронный адрес, я бы сейчас работал вон в той фирме, дворника. Вот такие вот ситуации иногда подбрасывает жизнь.